Здравствуйте. Вам кого? Привет. Я к Платону Капитонычу. Вот, он просил занести. Ну, входите. Меня зовут Маша. А как вас представить профессору? Ух ты! Меня Ваня зовут. Ой! Не бойтесь, это чистильщик X11. Он почистит ботинки, чтобы не наследить. Ого! Классные носочки. А, Ваня, молодец, что пришел. Ну что, принес? Вот плазменный интегратор, как вы просили. Ай! А это не опасно? Абсолютно безопасно, друг мой. Все под контролем. Ну что, занимаем места на Полярусе? На первом субмолекулярном исследовательском корабле. Ура! Приключения! Проверим гравитацию. А как же мы полетим? Корабль такой большой, а комната не очень. Просто надо стать поменьше. Ой, как интересно! Ой, смотрите, пожар! Фу, сколько дыма! Да нет, это не пожар. Это кто-то курит на лестнице. А что это ударяет в корабль? Нужно включить фильтр видимости, иначе они разобьют корабль. Кто они? Частицы дыма. Большая часть дыма от сигарет невидима без увеличения. Ого, сколько дыма мы не видим! Получается, что все это мы вдыхаем, находясь рядом с курящим? Да, даже случайно вдыхаемый табачный дым разрушает наш организм. Появляются различные болезни. Где мы? Кажется, мы попали в рот курильщика. Ну и зрелище. Фу, гадость какая! Ну и зубки. А что это такое желтое? Это отложение на зубах табачного дегтя. Вот что курение делает с зубами. Появляются микротрещины. Зубы желтеют. А изо рта неприятно пахнет. Где это мы? Мы в легких. Это наш орган для дыхания. Мне страшно. Хватит приключений. Полетели домой. Тем же путем уже не выбраться. Двигатели не справятся с вдыхаемым воздухом. В одной передаче я видел, вдыхаемый воздух идет в альвеолы. Альвеолы? Что это такое? Альвеолы – это маленькие пузырьки в легких, через которые организм получает кислород. Может, через них выберемся? Можно попробовать. Будем двигаться с воздухом по бронхиоле. Трубки, ведущие к альвеоле. Это такое у нас внутри? У здорового человека легкие выглядят вот так. Маленькие реснички покрывают бронхиолы и выметают все вредное из легких. Но из-за курения выделяется слизь. Легкие плохо очищаются. Слизь накапливается, и в ней селятся разные вредные микробы. И даже паразиты. Фу, червяки! Со временем реснички погибают. А вот и альвеола. А как же мы через нее выберемся? Через нее не выберемся. Из-за курения она забилась слизью и уже не работает. Берегитесь! Нас атакует какое-то чудовище! Что это? Держитесь, это клетка иммунной системы. Она атакует чужеродные организмы. Скорее всего, она приняла нас за вирус. А что за шарики она хватает? Это вирусы. Вы когда-нибудь болели гриппом? Да, это когда температура и голова болит. Вот, причина болезни – это вирусы гриппа. А можем мы в них чем-нибудь выстрелить? Да, вот лазер. Но он для исследований. Ну, держитесь, вирусы! Сейчас я вам покажу!
Они повсюду! Это не поможет. Их слишком много. Курящим людям трудно противостоять вирусам, и они чаще болеют. А эти альвеолы погибли? Курильщик сам разрушает свой организм. Эти альвеолы забиты дегтем табачного дыма, токсинами и уже не будут работать. В табачном дыме очень много ядов. Они вызывают страшные опухоли, называемые раком. Как опухоль? Почему они появляются? Внутри каждой клетки есть генетический код ДНК. Вы слышали такое слово? Да. Это как чертеж, по которому создаются клетки. Новые клетки появляются как точные копии существующих. И если клетка повреждена, то производит уже неполноценную, больную. А это происходит только в легких? Нет. Курение приводит к образованию раковых опухолей в самых разных частях организма. Вот здоровая альвеола. Отсюда мы попадем в кровеносную систему. И вернемся домой. Ура! Полетим с кровяными тельцами эритроцитами. Из легких они разносят кислород по всем клеточкам нашего организма. Он сужается. Смотрите. Что происходит? Он снова закурил, и в течение первой минуты происходит спазм сосудов. Они сильно сужаются. Сосуд нас раздавит. Спазмы разрушают клетки сосудов. Вот, посмотрите туда. Происходит отмирание клеток. Они погибают. Ух ты! Смотрите! В сосуде появилась дырка. Для закрытия таких дыр внутри сосудов возникают наросты. Со временем они увеличиваются, что приводит к закупорке сосуда. Вот смотрите, как сильно сузился сосуд. А что будет, если он совсем закупорится? Человек может погибнуть. Что там такое впереди? Сосуд забился! Мы должны что-то сделать. Лазер. Ваня, давай. Ну все, двигаемся дальше. Здесь многие проходы забиты. Судя по навигатору, эти сосуды питают кожу лица. Выкуривание только одной сигареты сужает крупные сосуды на 1,5 часа, а мелкие могут совсем забиться. Бедные клеточки. У курящих кожа желтеет, становится дряблой и раньше стареет. О, там свет! Это пора кожи. Самое время возвращаться. Ура! Домой! Да, вот это приключение! Мне жалко, что многие курильщики не знают, что происходит с их организмом. Платон Капитонович, как мы можем им помочь? Вот было бы здорово показать им все это. А ведь на корабле есть камера. Я сейчас же отправлю ссылку всем друзьям и знакомым. А я выложу у себя на страничке. Пусть все знают. Я тоже размещу материалы нашей поездки на своей странице.